Капец! Удар пришелся на проц. Я надеюсь, там не отлетели пятаки. Придется восстанавливать пятаки на проце. Блин, вот эта штучка, она стоит кучу бабок и обсчитывает все ваши нейрооперации, то есть нейровычисления в бигдике вашем. Бигсике, точнее. Сик-дике. Сики-пи. А ты, кстати, вот, Петр, скажи, как ты в работе используешь нейронки? Это самая горячая тема. Ты постоянно используешь нейронки, потому что ты умный. Расскажи, почему ты такой умный. Слушай, недавно сравнивал, нужно было найти сравнение, как отличить iPad 10.5 экраны от Air 3. Потому что, на самом деле, очень такая проблема горячая. Да. И на самом деле нейронка подсказала даже одну вещь. Угу. Там прям такая, что расположение шлейфов задних, там насколько они отступают. Ну капец, а я вот в сайте, вот недавно сайт разрабатывал, мне надо был список макбуков, там черт ногу сломлен в этих макбуках. И мне нейронка составила список моделей макбуков, прям все модели. И добавил туда буквенный индекс. Я просто в шоке.